Я хочу услышать твое дыхание в легкой оболочке твоего тела. В тонком поле нет понятия расставания. Грусть веселой бабочкой полетела. И в пространстве снов, где следить не надо логикой, или пульсом, или путь отмечен, грусть в своем полете прилетит в радость. В ощущении нашей эфирной встречи в небосводе блюдечка старой сказки мы парим свободны, как сновидения. Вот ты отвечаешь на мои ласки, в снах не прекращая свое парение. Где-то под сурдиночку поют трубы, следуя за магией медных клавиш. Вот ты открываешь мне свои губы, и мое дыхание всегда впускаешь. Это двуязыкая неизбежность, молния внезапного откровения. Вольтовой дугой возникает нежность, в сердце останавливая мгновение. И касание взглядов, как заклинание, в глубину бездонную смотрят хмело. Растворяясь, слышу твое дыхание в легкой оболочке твоего тела. Лунный свет колышет тихий призрак гордин. В темноте томится грустный призрак стола. Невесомый призрак октябрьских паутин проплывает мимо призрачного стекла. И реально песня плотно сомкнутых уст. Блик свечи мелькнет немножечко погодя. Дом наполнится светом, но все же он будет пуст. Этот дом так пуст, потому что в нем нет тебя. Негативы снов, негативы домов и крыш, негативы звезд, перевернутая луна. В уголке своем неслышно возится мышь, а в ушах кричит оглушительная тишина. Катастрофа быстрых секунд, моментальный хруст. Негатив печали, взлетающий шум дождя. На конечке крыши украдкой вздохнула грусть. Этот город пуст, потому что в нем нет тебя. Леденящий день, полуночная жара. Я пойду вчера на завтрашний разговор. Повернется ключ, упадет звезда и пойдет игра. Не земля и небо ведут бесконечный спор. На ветвях лежит листвы непосильный груз. Подворотни жадно ловят солнечный свет. Этот мир переполнен, но, Боже мой,